Напоминаю о том, что сегодня мы День семьи. Открываю сразу же ВКонтакте и сразу же новый комментарий у меня под фотографией. И как такой мужчина может быть не женат? О чем это говорит? О чем это говорит? Что женщин всегда тревожит, что мужчина ходит счастливый. Обязательно нужно, нужно что-то с этим сделать. Вот Таким потом... чином распочалась пиар кампания «Не Вадима Ярошенко в программе «Гутен Морген Девчата». Не не женатого, не не женатого, счастливого. Дело в том, что вот все же... мне встречались разные женщины, у них были разные имена, но у всех одна и та же фамилия. – «Испорти мне жизнь. Друзья, я о чем? Я о том, что в ВКонтакте у нас есть официальная страница, где вы можете писать свои комментарии, свои вопросы нашим гостям. И вот внимание, первые гости появляются в нашей студии, они сыграют две свои композиции, за это время у вас есть возможность послушать и задать свой оригинальный вопрос. Встречайте в нашей студии группа Атмосфера. Атмосфера. Доброе утро! Туди не хочу полетіти там, забути про все, не боятися робити. Я не хочу туди, не хочу полетіти там, забути про все, не боятися рік. Класс, классно, вообще бомба, Класс, правда? ну, ладно Боже, не дякую за такие рады вы пришли, Отлично. молодцы. Отлично. Давайте знакомиться. Юля, Настя, рассказывайте, пожалуйста, из какого города, где вы такие красивые, откуда вы взялись? Мы приехали со Львова. Львова. Э, группа Атмосфера. Так. Вот. Э, но многие, так, не многие, вот из Грузии человек приехал. Вот да? из России. А что давайте, что давайте, что знакомиться. Что давайте знакомиться, давайте знакомиться. Юля, Настя, как зовут моего лучшего друга сегодняшнего эфира? Тимур. Тимур? Тимур, это Джамбы да? Слушай, ты классно, кстати, я вот слушал, когда вы начали играть, я, я начал думать такой, слушайте, наверное, кухни полной не хватает. А хотя нет, смотрю, смотрю Тимур так выгребает, даже, по-моему, сымитировал на джамбы только что такой барабан, барабан установку с, двойной бочкой, да? Можешь сделать еще раз этот эффект? Покажи потом. <Слышко> вот так вот играет барабан с двойной бочкой. Спасибо большое, Тимур. Далее у нас. Джур. Как? Джуртон. Джордан. Джордан. А Джордан откуда? Я знаю только одного Джордана. У него мяч. Ну, это бас-гитара. Очень приятно. Здравствуйте, бас-гитара. Далее у нас... Андрей. Андрей. Это соло-гитара, ритм. Также я хочу, чтобы мы познакомились еще с одним своим другом. Андрей, у вас интересный инструмент, который я вижу впервые. Это саксонет. Это такой карманный саксофон. Представьте себе, первый раз вижу секс, секса нет, да? Секса нет. Секса нет. Купил это. Отличная штука. Мы мы сможем потом послушать, как это звучит? Конечно. Да? Отлично. Ну и далее у нас ритм гитара. Майкл. Майкл. Майкл, Майкл. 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 Джордан. Хайл. Ну на икры, как каже моя бабка. Ребят, ну а теперь, после того, что мы узнали, что вы из любого, вы замечательная команда. Расскажите, какие у вас достижения? Я, потому что я уже хочу и ваш альбом. Есть ли у вас альбомы? Сколько их? У нас есть три альбома Forgotten Love, первый, первый альбом, Integra, второй и Internal. Это вот мы недавно выпустили, как раз в Салливан Рум была у нас презентация нашего альбома. Пока что имеем три. Так, видеоклипы? Видеоклипы у нас два. На песню... На Every step. Every step. В принципі, якщо погуглить, можна найти, так? Да? Конечно. Є тубі. Тільки атмосфера через А. Не я, я вже знаю. Звичайно. Uh, Скажіть, щойно ви виконували пісню? Вона здається двомовною, якщо ми її вуха правильно почули. Українською і ан ан англійською. У вас всі пісні такі? Чи вона за рахунок цього по-своєму унікальна? Вона ми змішуємо э, українську, англійську і санскрит. Слушайте, а вот я знаю, что вы часто бываете в Польше. Слушайте, как вот не, не придет какая-нибудь команда такая вот с хорошим элитным звуком, и обязательно есть такое, такая вот нотка. Они в Польше гастролируют, выступают, и вы тоже, и вы туда же. Это правда? Да, потому что нас там приглашают. Ответ просто шикарный, потому что нас приглашают. Дорогие украинцы, дорогие люди, которые вообще кого-то приглашают, куда-то приглашают. В Польше больше. Но в Польше, в Польше хорошая аудитория. Вы знаете, мне кажется, что для музыканта нет высшего блага, чем играть для своей целевой аудитории. Когда ты знаешь, что это не случайные люди, которые пришли послушать там, э, допустим, Наташу Могилевскую, и тут вы выходите, да, потому что это уже, наверное, разные все таки аудитории. А все-таки приятно, когда ты выходишь и знаешь, что это пришли люди на тебя, на твой. На музыку. самом деле мы очень любим украинских э, наших слушателей. Мы вас очень любим, и мы всегда рады для вас играть, если вы нас будете приглашать. Прекрасно для а... вас, як для гурту, наскільки важливо те, що у вас є е, міжнародні призи? Тобто ви ставали міжнародними призерами на конкурсах фестивалях? Це для вас якийсь пунктик у творчості? Чи в принципі приємне доповнення? Пограли те що й виграли? Ну звичайно, і пунктик у творчості, і Такий, приємне доповнення, величокий. тому що ми були були на Global Battle of the Bands. Це фестиваль, який проходив в Англії. Ми прийшли в фінал, представляли Україну, зайняли четверте місце. Це для нас досить непоганий результат. Це і для України непогане. Не також ми зараз от недавно, по-моєму, цього літа, ні, минулого літа, на Mass Busy Music стартували. Це польське шоу, тіві-шоу, де прийшли також в фінал. І також були на Водстоку. Це дуже, дуже там, великий фестивальських да. симпатів. Виграли приз глібеських симпатій і мали змогу заграти на великі спадхої к вам после концерту виступлення люди, які представляють ілі не кампанії, може бути продюсери, які та предлагають небудь говорять напишіть на не три що предлагають. Як відзиваються люди о вас? Що ви сішите взагалі найнезвичніша пропозиція, яку ви отримували після концерту? Ні, що треба подумати. Так швидко не відповіш, але зазвичай підходять люди, яким подобається. Тому завжди після концертів ми маємо хороше враження, і люди задоволені. Маємо своїх фанів, особливо в Польщі, також на Україні. У нас є вже своя аудиторія, яка нас слухає. Звичайно, хотілося б вийти на більш широкий масштаб. Але поки що є, Какие вы шаги я. собираетесь предпринять для того, чтобы завоевать э, большую аудиторию и вообще выйти на большой рынок? Ну, самое главное ⁇ это делать то, что ты делаешь от сердца, но делать это качественно. То есть... вот золотые твои слова. Вот па это ты умница. Борис Левищаков сказал, не, если музыкант начинает париться по поводу того, как заработать деньги, все, уходи из профессии. Играйте, если это будет классно, вас обязательно заметят. Как сказал опять-таки Булгаков, который сегодня празднует свой день рождения, сами придут, сами все предложат, сами все дадут. А, ребята, мы предлагаем вам исполнить следующую композицию, как это будет называться, расскажите, пожалуйста. А я только прононсирую, сейчас мы услышим тот самый заветный инструмент. Саксонет? Саксонет. Не путай, только да, да, да. Композиция под названием.

Мера пишется через А. Запомните это, когда будете гуглить в поисковике. Я -таки вас попрошу, знаете, дайте, пожалуйста, чистый звук. Я хочу услышать, как это звучит без посторонних инструментов. только что мой друг Тимур сказал, кобры не хватает. По-моему, хватает даже две. ребята, большое спасибо. У нас вопрос из контакта. Я так понимаю, что вопросов из контакта сегодня мало только потому, что вы действительно своей музыкой реально зачаровали наших зрителей. Они просто сидят, так вот так смотрят, так говорят, Мартом, мы мне сейчас писать. Не на Тимура, я разработала новую программу схудения для всех женщин. Грана потому что так вечно и душно ты по нему, я не знаю, это можно скинуть, и 5 кило, так? Сколько ты скидаешь? <связать> слушай, если если твоя Юля, если твоя Юля была правдива, то в таком случае было бы, знаешь, что вы так бахаете женщины по нам, по мужикам, то вы должны были вообще худеть каждый день. А, слушай, Юля Никос спрашивает. Скажите, атмосфера, что, что надыхает вас на створение такой прекрасной музыки, если у вас какие-то розетки, от которых вы подпитываетесь, что что вот может послужить для написания музыки, что может подтолкнуть вас? На самом деле, очень вдохновляет то, что ты хочешь что-то передать людям хорошее. То есть это вот главная цель. Ну, какие-то свои внутренние эмоции. Но вот для нас важно вот искусство, не просто ради искусства, а чтобы оно приносило людям какой-то месседж, какую-то радость и наполняло их. То есть для нас это очень важно. Поиск. Ну, сегодня нас вас mm -hmm. вами переполнил ранковый подъем, мне кажется, у вашей музыке. Это было очень круто. Так я что? не знаю, что прокидаетесь вы так рано, но сегодня вы были молодцы. Mm -hmm. Мы с заданием справились. Я не знаю, вот, знаете, даже у, у плохих музыкантов или плохих певцов, так, не, не плохих, скажем так, тех, которых я не люблю, есть э, песни, которые мне очень нравятся. Вот одна из них почему-то мне крутится весь эфир, пока я с вами разговариваю. Играя музыкант, я буду верить, что лучшие дни к нам придут. У нас была сегодня в гостях группа «Атмосфера». Мы вас поздравляем с этим событием. Вам желаем хорошего творческого пути. У вас для этого есть абсолютно все.